Все круто! Сегодня у нас будет видео про лизунов. Ну, для начала этого видео подпишись на мой канал и нажми на колокольчик, чтобы не пропускать мои новые видео. И поставь этому видео обязательно лайк. Ну а мы будем начинать нашего лизунчика. Нам понадобится мыло, обычное мыло, простое обычное подсолнечное масло, любое нитка, причем мы будем все смешивать, нитка. И крахмал. Самый такой важный ингредиент в этом лизуне. Итак, начинаем. Да, начинаем. Сначала мы открываем мыло. Ой, обычное мыло. Наливаем. Ну, на глаз. Да? Вот, налили. Мылька. Дальше нам понадобится крахмал картофельный. Итак, мы его еще не открыли, давайте откроем на камеру. Поосторожненько, картофель, это все выплеснется. Если выплеснули. Давай добавляем по чуть-чуть. На глаз. Так как у нас здесь перемешиваем. Сейчас. Как будто яйцо. Чтобы получилось, посмотри, какая уже жижка. Так, мы добавили еще крахмала в однородную массу. И перемешиваем. Подошло время наливать масло. Вот такое вот растительное обычное масло. Это масло очень хорошее. Так, я разлила масло. Наливаем, да? Это обычное масло. В эту однородную массу, да? Как рецепт говорит, надо одну чайную ложечку. Да. Итак, перемешиваем. Вот. Давайте все чуть-чуть крахмала и мешать. Тоже для однородной массы. Смотрите, что у нас получается. Я даже не знаю, что это. Как это назвать? Я попробую взять его в руки. Посмотрим, что будет. Барабанная дробь. Все, о, классненький. Ребят, он липнет в руках. Ну, это Вот как так. всегда. Просто его надо теперь жамкать в руках. Очень классненький. Мне нравится. Смотрите, я уже его минут, и уже несколько минут. И